Посмотри, смотри, Эмочка, иди сюда. Эма, иди сюда. Иди, моя птичка, иди сюда. Иди, маме. Иди, иди ко мне. Ну иди, что ты стала как копана. Иди. Мадам, вы так и будете сидеть? Эм, что ты серьезная такая? Наелась, сейчас бы поспать. А они, скажи, меня мучают, да? То им позируй, то им фантазируй. Мы сидим. Все, Эма, пошли домой спать. Не были мы ни в какой гаити. Нас и здесь неплохо кормят. На улице свеженько, ну ничего, все добре. Я оделась тепло по рабочему. Так что надо працювать. Вперед! Ось, любі мої друзі, добрий день. Сегодня я сама себе купила лаванду синюю и розовую. До того мне не хотелось лаванду пересылать. Ну, короче, на базаре купила по 50 гривен, а вони они продают по 50 гривен. Ось решила посадить их тут на сонечку. Потому що в дворі невозможно вкопати. Насипала їм насипала їм пісочку, насипала пепло. І зараз я її обстрижу тому що подивилася, треба обстригати, щоб вона прийнялася. Коротко сказали обстригать. Зараз я її посадю. Мою красавицю. Ось уже новеньке пішло. Треба отак. Отак треба її за. Все. Сейчас другий кусик буду обрезать. Вот, девчата, моя лавочка, тут мои цветочки любимые. А вот я тут садила лаванду, и вот, девиц, сколько на -на накопала этих самых тюльпанчиков. Так, я сейчас, наверное, возьму, пойду цветочник. У меня есть небольшие. Я бачила так одна жінка их прямо вот так кидала. Вот, -вот так жужма. Не садила ни коренцем, ничего. А жужма садила и все. Думаю, так, наверное, я попробую. Сегодня трошки, трошки заглубила рядочки для часника. Скажите мне, люди добрые, когда той часник садить? Дивлюсь по погоде, вообще ни черта не понимаю. Ось уже ямка для тюльпани у меня. И ящик сюда пиде. О, капец. О, сапка нашлась. А я ее шукай. Вот хозяйка Оленка. Та что там балакать? А я кажу, Аня, иди шукай маленькую сапочку. Это дедова сапка. Дед сиди, на ней все время работал. а я теперь изоленту везде и на сапион э, порабила Синім, тому що отак кину, бігаю, 18 кругов вокруг цього огороду, а вона ж упала і чорна, і не видно нічого. А тепер вона у мене буде замітна, синього цвету практично ж немає. Ну, оце все, не знаю я, чи отут кинуть мені їх, хай вони вже між лавандою, це вже не хочеться мені бігати. Наверно, отут-от. Наверное, вот тут вот. За мной тут лаванда будет. Я ее заховаю, чтобы она не примерзла. Не дай Бог. Мне очень хочется эту лаванду. Вот. Сидят мои бедолажки. Что это такое? Ой-ой-ой. Вот ой, ой, ой. зараза. Вот зараза. Нет, кину. Вот так и не он тюльпан. Кину. Вот так вот. Я бачила, так кидала. Жінка. Ой. Песочком притрусил. Чтобы им легче было. зараза, взяла, сломала. Ну, це не баба, а, а что-то, чем-то. Так, это у меня тут лаванда, лаванда, лаванда. А тут я на поставлю палочку. А, хоть бы не забудь то, что я на митю, то все Вот так, ну и Это ж надо. И не пропали мои зайчики маленькие. Так, вот это закрыла. Угу. Сегодня в магазине купляла цибулю. И женщина каже, продавщица, чесник. Так, каже, я уже посадила, надо садить. А цибулю еще рано. Я ось хочу вам показати. Я ось завела марганець, начиталася, ось завела марганець у відрі. Ось мій чесник, що ми за нютка наколупали. От. І ось у мене раз, два, три, чи... п'ять рядочків буде у мене ось. то горчичка, Зараз я залью, не залью, а засиплю оцей. Я зник який крупний залью. Марганець 20 минут, кажуть, хай посту І буду, а я поки поб'ю луночки. Не поб'ю, вони то в мене побиті. Я іще їх освіжу. Освіжу ці луночки, тому що... Ема! Ема. Ема. Шкура. Куку. -ку. Ага. по мусорникам, везде лазы. А вот, вы ей кофточка. Вот, мы за Нюткой ей изобразили кофточку. Сейчас она прибежит от соседки. Я ее, її... я потому одену, бо ей холодно. Тут чтобы она не вымазывалась. Ну что, пошла працювать. Да, пошла працювать на улице свеженько. Ну ничего, все добре. Я оделась тепло по рабочему. Так что надо працювать. Вперед! Добавляю. Рядки. Сейчас Поставить чеснок. А я еще пепла посадю чесночок, а потом сверху еще присыплю петелочком. Бо я насыпала петел. Думаю, а вдруг мало, чтобы не промазать. Куку. -ку. Давай, давай, моя зирочка. Давай, моя плита. Давай, давай, давай. Давай подойдем. Баронесса. Царица. Баронесса. Не бойся, не бойся. Да ну ладно. Тебе помочь, бабушка? Не надо. Она там слаб слезла. А? Слаб Я сейчас одену. Лапку ей. Раз лапка

Саниной кофточке. Пойдем. Пошли, пошли, пошли. Идем, идем со мной, идем. Смотрите, какие мы Саниной кофточки. <Г brasileungs> пошли. Кофту <г Sports> <Ух, г guerre> на ночь. Потому что ей холодно, да? Идем. Идемте, посмотрим, какая тут. Эмочка, иди сюда. Эма, посмотрите, какая красота. Люблю я пышные природы увядания. Багрец и золото, одетые елеса. Посмотри, Эмочка, иди сюда. Эма, иди сюда. Иди, моя птичка, иди сюда. Иди маме, иди иди ко мне. Ну, иди, что ты стала как копанная? Иди сюда. Ой, посмотри, какая красота! Посмотрите, какая красота! Падают эти листочки. Боже мой, как красиво! А, да, как красиво. Он обезьяна чи-чи-чи. Залезла она. Боже мой, какая красота. Эма, ты что стоишь, как укопанная? Иди сюда. Ну, иди сюда, моя птичка. Ага, иди сюда. Иди, иди, иди. Иди. Она сейчас убежит от тебя. О, идут девчонки. Идут девчонки. Боже мой Листва листва с абрикосы. Ля, ля. Какая красота! Ну все, брось ее. Пусть она сама пойдет Давай, по этой красоте. Эмочка, Она уже устала бегать. Она, пока я садила чеснок, она так набегала, да, Эма? Иди, хочешь сайт посередине. Смотри, какая красота! Глянь, глянь. Ой. Опа! Ух ты! А ну еще на эмочку так сделай. Ой, снежок выпал. Саночки берите. И гулять идите. Не... Аня, смотри, бы ей много не нравится. Что-то она тебе стала подкусывать. Эмочка, иди сюда. Эм. Лень, стоит, я куколпана. Что же спать хочешь? Ой, И днем некогда ей теперь никто не дает ей дай, спать. Дерь, Сидеть. Дерь. Ты ж команду дай, она сядет, да? Ой, моя, ой, смотри, как хорошо. Ой, как листочки падают. Ну, не бросай, она боится. Да эм, что ты серьезная такая? Наелась, сейчас бы поспать. А они, скажи, меня мучают, да? То им позируй, то им фантазируй. Красотища какая, боже мой, как красиво. Да, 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 да. Положи ей карманчик, листочек. Будет у нас гербарий. Ой, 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 летят листочки. Ой, летят листочки. Ох, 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 красота. Вот так у нас качели какие. Красотища. Ты что, мне так нравится. Эта абрикоса у нас такая вкусная. Так, ладно, хватит прыгать тебе. Сумка твоя тут слета висит для телефонов, Аня. Ля, ля. Эма, мадам, вы так и будете сидеть, моя девочка, моя умничка. Ой, листочки как падают хорошо. Он у нас надпись какая на спине. О, мы сидим. Все, Эма, пошли домой спать. Пошли место. Пошли. Пошли место. О, саночки берите и гулять идите. Ты сиреневая. А Эмочка сидит. Глянь, моя зайка, пошли домой. Пошли, моя девочка. Я устала, скажи. Пошли. Пойдем, пойдем. Пойдем, пойдем вперед. Вперед! Вперед!